Всем привет, подписчики, <laughs> я снимаю <laughs> четвертую часть видоса, <laughs> мы снова едем в деревню, сзади меня едет машина, ой, блядь, чуть Максима не врезался, ну ладно, это не важно, ведь Дима мне вряд ли это скинет, ну если я его сильно попрошу, ой, бля, я опять чуть Максима не врезался. машина проехала там грузовик какой-то все сзади нет машин можно ехать спокойно итак простите меня подписчики что так долго не было видео я очень извиняюсь приношу свои извинения я вас всех люблю вас 12 штук Блин, я еще не знаю, что сказать. Блин, Диму, какой стороне микрофон? Где он? он вниз. Просто вниз. Да, ты его не закрываешь. Капец, я сейчас держу телефон, когда он, но я не закрываю микрофон. Вот едет Максим. Максим, что ты хочешь передать? Максим ничего не хочет передать, он просто еблан какой-то. Короче, уже... Э Дима махает. Дима, помахай еще раз. Вот, тоже какой-то... Ну ладно, нормально. Minimum. Он мне видео скинет. Yeah. Uh -huh. eh -hm. Сегодня какое 18 августа. Вы прикиньте, сегодня 18 августа. Это просто пиздец какой-то. Уже прошло. Бля. <Autot heavy fulfilmente> Короче, много прошло. Уже почти все лето прошло. Я, я уже хочу в колледж, я просто закупился уже всем. Я, я себе купил там много вещей Там рюкзак себе новый купил Там рубашку, там штаны Короче, я модник вообще не ебаться эм, Поэтому Я не знаю, что еще сказать Ну, вообще там соскучился по всем этим Бля, мы сейчас в горку едем Ладно, я вообще я хочу в колледж Но тут воняет так говном Я опять на том же месте, на котором снимал третью часть Почему в прошлом видео я сказал третью часть? Потому что первые две я закрыл микрофоном. Блять, я сейчас походу тоже закрыл микрофоном. Но это пиздец будет. Вы просто не представляете, как тут воняет тюрьмищем. Просто как, я не знаю. Ну так вот, подписчики, я был рад вас видеть. Надеюсь, это не последнее видео за эти полгода. Так что всем пока. Не теряйте меня. Пока.